Следствие – это часть реформы э, очень серьезная, фундаментальная, и то, от, от чего обычно таскать, но ну, бегут, потому что это самая, самая, самая непростая ситуация. Это э, самая коррупционная составляющая в, в прошлой э, милиции и в нынешней полиции, и мы должны это очень ясно говорить. У нас около 10 тысяч следователей сейчас на работе. И мы предполагаем, что в итоге такое число следователей должно быть в национальной полиции по всей стране. Сейчас есть вакансии и сейчас идет аттестация. При аттестации значительная часть следователей, к сожалению, не проходит квалиф требования по разным причинам, в том числе и по фактам недобросовестных моментов. Поэтому мы сейчас заранее не можем четко определить, сколько мы конкретно будем набирать в каждой области. Поэтому мы предусматриваем веер, так как мы делали в Национальной патрульной полиции. Одна область, вторая, третья, четвертая. Там, где будут завершаться процессы аттестации, там будут следом стартовать процессы наборов, в том числе и в эти две службы. Мы тоже приглашаем новых людей и еще опытных людей, которые, у которых есть серьезный опыт, чтобы они занимали серьезные должности следователей в Национальную полицию Украины, чтобы они занимали серьезные должности в Криминальную полицию Украины. Это очень важно. Я уверена, что новые люди, новые следователи, молодежь, опытные, как бы вот эта смесь, они нам дадут серьезные тоже результаты для того, чтобы вот одно из серьезных коррупционных составляющих, как мне не сказал, чтобы упразднить вообще. Стартуем сегодня в Киевской области и в ближайшее время начинаем, начнем такой же отбор с другими естественно цифрами. Везде мы будем уточнять позицию по Волынской, Хмельницкой, Николаевской, Ровенской, Одесской областях и в городе Киеве. Это те области, где прошла, прошел завершен процесс аттестации. Около 20 тысяч человек мы планируем перезагрузить сейчас. 9100 примерно новые будут наши офицеры, участковые полицейские, универсальные полицейские, и где-то порядка 10 тысяч это будут следователи.